На конкурс дети читают стихи Скворцова Лена, город Челябинск. Наталья Самони, Георгиевская лента. Георгиевская лента, и порох, и огонь, и горечь слез, и радость от победы. Не просто гордый символ, а шелковый погон. За добрые дни, что нам добыли деды. Георгиевская лента, как выживший цветок, что ведет склон в запутанное детство. Сожженные селенья, руин смертельный смог. Не просто символ, память, наследство. Георгиевская лента, как цвет простых полос, на фронтовых дорогах кровь и пламя, и жизни эшелоны, ушедших под откос, и слом испорченное знание. Георгиевская лента и порох.